уже же готовит своих виз перед кордоном с Польшей и краинами Балтии. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним. Будем биться до талу, до последнего. Даже если будут временные неудачи. Мы отряхнемся и пойдем дальше. Нет, я... Но в этот раз мы из Европы не уйдем. Мы не будем с Европой мириться. Хотят поляки быть следующими? Это не украинцы. Мы не будем к ним относиться, как братьям. Мы нахрен уничтожим все эти города, вот просто на счет раз. Мы просто ядерными ударами не уверен, а ракетными ударами и авиационными уверен, просто нахрен уничтожим. И даже думать не будем лишний раз. Тоже уже намечается напад на Европу. Ну, прямым текстом, типа, про это говорится, разумеется. И Путина, его армию брать на слабо, ну, это бесполезно. Они там отбыть, им что не зарабы, они будут э, хер бы соли доедать, ну, я не знаю, мягче сказать, но ну, вот им завоевывать дальше нации, территории, э, по барабану просто. Девчонки, готовьтесь, война начнется, пойдете. Как минимум. <laughs> Я теж надіюсь, на всякий случай. там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ. Короче, загалом російських військ. І от питання: чи він лякає з Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна?